Кстати, был проведен опрос о доверии журналистам и средствам массовой информации. Так вот, россияне больше всего верят Соловьеву, Малахову и Познеру. В топе наиболее авторитетных для россиян журналистов находятся три фигуры. Телеведущий Владимир Соловьев, его мнение авторитетно для 11% респондентов, Андрей Малахов 8% и Владимир Познер 7%, которых исследователи по своему функционалу относят к категориям пропаганды, развлечений и информирования соответственно. На четвертом месте идут телеведущие Дмитрий Киселев, Ольга Скобеева и Евгений Попов, наши любимые. Но что мне во всем этом нравится, что Владимира Соловьева отнесли хотя бы, уже не скрываясь, отнесли к разделу пропаганды, но все равно пропаганда и пропаганда, какая разница, все равно ему верят.